Мне всегда встречались люди, которые меня вот как-то вот говорят, так, отстаньте от него, не трогайте. Его, хай сидит". А лежит, не трогайте. Кого? Кота? Хуя могу. Никого Ой. кота, меня. Кого? Видите, какие красивые. Рыжик. Господи, два рыжих. Разбери хуй, где коты, где сам был. Санбелла, давай побороться. Блядь, прям за носу, укусил. Ты а -а -а. дурный, блядь, Томас. Давай, слышь, давай, давай кота покрасим вместе с тобой в какой-то цвет. Зачем? У него прекрасный цвет. Нет, я хочу изменить. 21 век. Кошки должны меняться. Понимаешь? Хочешь поменять мир? Начни с себя. Так, а при чем Что это за три пера у тебя торчит? Либо обстриги нахрен, либо нарасти. Какие три пера Вася, блядь. На голове. Ёб а твою что кош... ты принял, Васька. Ёб а твою если кошку еще покрасить, она будет более дороже выглядеть, понимаешь? Как будто ты жене оновил шубу. Понял? Была старая шуба. Боже, а взять, покрасить же. животное, это дурачку надо быть, чтобы покрасить Я животное. Пополам, валютный, понимаешь? Имей, блядь, его чтобы пропитывалась кожа Для химией. Я там специальные натуральные. Вася курнул, то наверное, блядь. Ну, за маленькое. Вася, нельзя животных не красить, никакого натурального нету. Есть. Особенно кота, купать нельзя, ничего. Давай покрасим твою собачку гидроперитом. Чем? Гидроперитом. Это что? Это такие таблетки в белый цвет красят, понял? Желтый. Гидроперит. Разводишь ее в воде и на голову. Да? Да, ну что, не знал. А что, тебя такие обливали, я не пойму. Да. Да? Было дело. Что, серьезно? Ребята, X3, X5. Завтра желтые виды. Ты собаку хоть не напоил чаем, не? Yeah. Бедный песик, думал, блядь. Собаки, собаки, красят для выставок. Собак красят для выставок. Вася, а ты можешь в таком состоянии подбрить, побрить подмышки? Олечка, спасибо. Подмышки побрить. Давай на желание играть. Ты подмышки бреешь. Почему? как, почему? На желание. Ты хочешь, что я, я повел? да, сейчас у меня команда нет. Зайди к зайди мне два TikTok Universal, я тебе их. Что ты доебался да да до да, моих подписчиков? Нет, ну при чем TikTok Universal? Давай сыграем а на желание. Просто так брить, блядь. Я их так отращивал долго. И вот сейчас просто сбрить? Нет, блять. Я не Так блядь. я не пойму. Я я не tell, пойму. Ты <свят> что ты не поймешь? Ну, ты на желание играешь. Дима, приветик. Ты на желание играешь. я на желание сколько играл, я ни разу не играл на подмыхе. То есть на какую-то дурню ты играешь, а подмышки побрить – это абсолютно нормальное желание. Это для меня то самое, что вот для тебя сейчас побриться на лысо, голову. Давай побриешь голову на лысо, а я подмышки. Да слушай, извините, то ли побрить яйца, то ли голову, блядь, извините. То ли подмышки. Это даже не видно. Я яйца тоже не буду брить. Это лицо. Я не буду брить яйца. Фу, блядь, у тебя вот там еще и не бритое. Ну да. Ну, слушай, у меня хоть черная, а не рыжие, как у тебя, блядь. Сука, блядь, зачем он это сказал? Боже. Я хочу сказать больше, я после душек, и там все пахнет шик... шоколадом, блядь. хотел сказать. Блядь. Пахнет ванилью, наверное. Я не знаю, Вася, тебе что, не объясняли, что есть гигиена? Конечно, есть гигиена. Гигиена для попиздить ванную и помыться нормально. Понимаешь? Ну, все что равно... Борода, блядь, заросшая? Забри, это не генично. Что, что заросшая? Да. Алло. Волосы? Борода. Ну, такой, такая же, как у тебя. Жопу бреешь? Покажи жопу. Нет. А что не бреешь? Фу. Ну, зачем жопу брить? Как ее там брить? Ну, Порезать? побрей как-то, блядь. Коля пусть побреет, я не знаю, там. Что как, как свинью обжигают, пусть там обожгут. кремов ну, ну Подмышки, блядь, извините, яйца побрить, блядь. Я не знаю, Вася, блядь. Что ты там принимаешь, блядь. Ему надо, хорошая пара. Та ноги не брые, блядь. Лохматая, как вепер, блядь. блядь Нет, давай, давай сыграем. Окей, играем на желание. Ты голову я подмыхи ставлю. Та, слышишь, ты сравнил хер с пальцем. Давай ты подмыхи, я, я подмыхи. Покажи подмехи. Ну, у меня нету, мне надо брить. Ну, мне не надо брить, но я побрею. Ну, а так. что ты побреешь, если у тебя... Еще есть? раз побрею просто. Не, давай тогда ты жопу бреешь. <laughs> Вася, ну как я тебе покажу, как я жопу брею? Ну, побреешь как-то, я не знаю, побреешь... Э... Ну... Хорошо, давай, я жопу брею, ты подмышки. А ты как ты мне? ты мне фотку должен скинуть. Давай я голову брею, ты подмышки. Играем? Команда, играем? Плевать, блядь. Нет, для меня подмышки сбрить это пизда. Давай, давай, играем. Господи. Решайся, что ты команду спрашиваешь. Я не смогу потом ходить на улицу. А что у тебя подмышки кто-то я, я, я три года не брил. О, господи, да побри. Ой, блядь, убери ту волосы. Я не смогу потом в зал ходить никуда. Руку подниму, там все, голиком. Фу. Нет, это святое, это святое. Все говорят, это святое. Боже, вот это Но... лакшери команда, ребята. я, да да, да, я отвечаю, все пишут, нет, подмышки реют. Все так пишут. Да побрей ты их нахуй, там чертишот и трипер подмышечный, блядь, снеси его оттуда, господи. Ну это жесть просто, Вася, ну это вообще, зачем предлагал, если не хочешь? Давай, я волосы сливаю. Я волосы сбрею. А кто хочет меня уже там? Ну какая разница, кто хочет тебя тут? Главное, чтобы кто хотел меня там. <Слышка> блять, я азартный, сука. Давай, Васька, играй. Блядь. Нет, я не буду. Ну, блять, сиди тогда. Чача. -ча. Сыны волосатые, блядь, как вепер, блядь. Фу. По Америке ходы волосатые, воняя, блядь, по всем этим. Ой, фу, мне кажется, эти волосы под мышками, они, мне кажется, такие вонючие, не знаю. Когда люди вот, там метро, в маршрутках ехали, так поднимают, и твою мать, и там вот этот веер. Фу, аж рыгать хочется, это ужас. Как такое, это же отвратительно, Вася, это выглядит ужасно. Под. И оно, они такие толстые делаются эти волосы какие-то. Ужас, блядь. Какие толстые? Но они какие-то, мне кажется, жиром вот этим чепотом, такие какие-то железные, как проволоки, блядь. Вот оно видно у людей такое, фу. Ба. Вася, ну это ужасно. Неужели тебя да, не учили, быть, не что можно. нельзя этого делать? Ты что, сфотографируй и отправить? Да зачем оно надо? Боже упаси, чтобы меня стошнило. А чего? Ну ладно, ты там подстригал. И оно было бы такое совсем маленькое. Дашка! Спасибо. Брей, блядь, давай, сука, все равно. О, это Даша, спасибо огромное. Спасибо от души. Это кто, Даша писала? Какая разница, кто писал? Вот, Короче, я ты я проиграл. Я. Мы спорили, дебрей. Делаю уверенно, представляете? А так не хотел. Я не привел три года своей подмыхи. И рукой, там станок поломается. Ну, Васька, тогда не надо было предлагать сам предложил. Да сейчас. Мне даже никто играть не будет увидели дашку Не, Вася, реально, просто сбре я тебе советую. Ну, блядь, мне ну, ну, не надо мне советовать. Не ну, ну, смотри, если ты подстригал, и было, знаешь, как темненькая чуть-чуть вот намек на эти волосики. Ну, это б еще было, знаешь, может быть, даже где-то и нормально. Ну, блядь, вот когда оно торчит вот этим веером отсюда, ну, блядь, подстригай их хотя бы, я не знаю. Ну, подумай с людьми, не поговори, не поговори, поговори с парнями вот своего возраста в Америке. Американцы не сбривают или сходят такие вонючие? Ну, не вонючие, все а вонючие. Все вот такие ходят. Фу. Я не видел такого, не знаю. Я это, в зале на вот чтоб сидели в зале люди, и вот, вот так вот. Я тебе скажу, больше ни от кого не воняет. Да, ну окей, да, можно мыться, не воняет, да, но все равно, блядь, вот ты дезодорантом пользуешься, мажешь. А я не таким. Ну, брызгаешь, окей, все равно вот это волосня. Не знаю, как не, по не побрить яйца, я понятие. Какие яйца? Ну, ты же не бреешь. А причем что мы сейчас за подмыхи или за яйца? Ну, и то, и то, Вася, надо брить. Да, спасибо огромное тебе. Спасибо большое за подарок. Спасибо. Чей чай, блядь, принимаю, блядь. Еп, твою мать. Вася, я тебя первый раз таким вижу. Да. А ты в Украине тоже это пробовал, нет? Ну, да, так же да? Я не знаю, Анжелика, баба, спит ты не спит еще. не воспитайте. Он почти согласился. У кого? Что у кого? Вася, что ты несешь? А ты там что-то читаешь? Какая с ним баба спит, спрашивают. Куда я знаю? Кто спрашивает? Джессика с ним спит. Джессика Сама с собой, блядь. Я камеоба, блять, делением на два, блядь. Что несешь? Вот я, честно говоря, вот на Ваську глядя, вот, вот, не представляю, чтобы он... Вот не могу, я честно не могу представить. Вот у меня воображение, вот в моей голове, вот представить, что я какую то, я какую -то бабу ебаню. Я его даже и с мужиком не представляю, что самое интересное. Да ты что? Вот С мужиком. На женщину винная отреагировал. Кажется. А с мужиком? Да ты что? Нет, я хотел сказать ему. А ты когда бабу ебал, в последний раз? Давно. Ну давно это когда. Ну а ты когда? Ты за себя ответь. Подожди, а вот я ты, не, не представляю его. Ж... Не представляю ж... ни с бабой, ни с мужиком. Вот не представляю. А, а с кем? С собой? Не знаю. Вот не представляю, честно. мне не вяжется в голове. Говори дальше, подожди. Когда был последний раз бабу? Да что я тебе буду говорить? Почему? Много лет тому назад. А с мужиком? Ошибаешься. Спроси у него привкус того. Привкус того, мила питай. Ошибаешься. Спроси у него про привкус того. Привкус какой привкус у того? А тебе того это что, милый? А попробуешь, попробуешь умело и скажешь. А, -а, а, Да. А ты уже пробовал? Я все пробовал. Да, -да, -да. Умилы. А ты не лезь в наши трусы. А, -а, а, так она же сама сказала, спроси по привкус. может вас вас уже попробовали друг у друга на привкус, Да. Там можете рассказать нам. Вася говорил, что он сам себя хочет. Я на 30, -е. о, хорошо. Может вы уже попробовали там, до Вашингтона там рядом, наверное. Лет? Я летал, летал первым классом. А, -а, а, тебе, небось, оплатили билеты и вас вознаграждали. Меня же пригласили. А, куда? В Вашингтон. А? Перелет, отель, президентский номер, большая кровать. Мила предлагала. Большая ванная налита кипятком. Тамила кипятком. Кипяток хорошо было бы тебе, да. Шпарить да. тебе трошки, блядь, чтобы мозги да. сошлись до кучи. Спасибо, Ингрид. Мы были в СПА. К нашему номеру был отдельный лифт. Ой, да хоть не пизды. Ты в Вашингтонге никогда не был, блядь. А в Вашингтонге никогда не был. А в Вашингтоне был. Где? Ты сказал, ты сказал Вашингтонг где. Вашингтонг. Я всю жизнь думал, что это Вашингтонг. Вашингтон. Как не закончено, блядь. Вашингтон. блядь, Вашингтонг. Вашингтон? Ты так что... Вашингтон. В Вашингтоне. Вообще, блядь, незаконченное слово. В Вашингтоне. Что за бред, блядь? Всю жизнь думал, что это Вашингтон. Ну все, хватит. Получается, сам усилишь одну эту тему. Я не знаю, Оля, я такое свечку держу еще. Что, что Ольга спрашивает, давай я отвечу. Ритуля, спасибо. О, спасибо большое. Ребята, нажмите лайки. И перчатку поставьте, кто любит. Да, как Гонконг. Гонконг, да. Это то самое, что было. Гонконг. Да. Это в 200 человек постучалось, 1300. Надо было Вася играть на желание. Может, кто то свои подмых и спас. Да, спас бы. Да, на голосе вообще не знаю, куда ставить. Вашим кто не Сколько времени у вас? Да часов 11... десять, двадцать Ребята, первый подарок на три. У нас ночь. Кими Хиро. А вы откуда шел у вас ночь? В Америке? Что? Боже, да это Америка, блядь. Неужели а ты когда летел, ты видел вот эту статую свободы? Когда в Нью-Йорк летел, да. А когда в Америку летел? Ты в какой Я... город прилетел? в Нью-Йорк, Нью но я прилетел очень поздно, в 12 ночи. А -а -а. Это первый И раз ты когда приземлился, да, в Нью-Йорке? И что там оно светилось, все, наверное, да? Ну так видно, что над сверху что, там океан, там что-то светится, такое непонятное вообще было. Нью-Йорк. А потом, когда приземлился, все так все не как у нас, все как-то по-другому, прям чувствуется, что другая страна. Боже, Господи, наконец-то, наконец-то я в Америке. И прошел так хорошо, и сам доезжал везде, меня никто не встречал. И в отеле, и туда, и туда, Боже, ну кайф прям. И второе такое чувство было, когда я летал вот в Турцию, и я так боялся, что вдруг не пустят, Такое возможно. Потому что документы делали говорили. Мы делаем, но впустить... Вот, вас ли, вот ли, ребята. Или нет, э, все, ну как бы, решается за этим. За офицером. А, или с компанией. турецкой стороны, да? Нет, с американской. А, что -а -а, могли не выпустить? Типа? Могли бы не пустить. Назад в Америку? Да. Ого. Даже если у тебя есть какие-то там документы э, там, или грин или. И нет, что ты если... прилетел, офицер, что сказал? Мне просто спросили, почему я летел не с Турции обратно. я должен был лететь в Турцию, с Турции обратно. А с Италии. Э, я сказал, что там что-то с, с рейсом не было или что, или так дешевле было. И все. Но я там задержался ненадолго в Италии, поэтому... Если бы на неделю, то уже были вопросы. Я бы не знал, как что... Ребятки, есть перчатка у нас? x 2 ребята. Ну так какой на вкус это а у вас? Как селедка? С блядь. Где какая бумага? А какой вы бумаге пишете? Ребята, у кого есть перчатка на 30-й секунде? Я на 30-й кину. Оля, ставим перчатку, да. Окей, okay, уа. У тебя селедка в трусах? Нет. Это у Самвела селедка в трусах. У меня бичок в трусах, а не селедка. Рыба такая, знаешь? А может сом? А сом-то слишком. Я а сила? я предпочитаю сом. Ну, тогда найдешь кость с сомом. Поэтому... Ты в тренажерку ходишь, там заглядываешь, а там выберешь себе толстолобик какой-то. Там сами по колено высядь, блядь. Ужасно, ужасно, блядь, фу, блядь. И гадюки, блядь. Вася любит с усиками, да, с, с усиками. Волосатый. Звук падающий волосиный. Давай. Ребята, 35 секунд. Тебе не привыкать? Ну, тебе что же, наверное, что Вася в очках? Воспитай, ты что? Шо? Шось, блядь, принял, блядь, и очки напяливать. Потому что солнце свидетель всем одинаково. Ребята, 25 секунд. Кто может поддержить? А я кричать не могу, у меня голос вообще ужасный. Сорванный, блядь. Вау, спасибо, ребятки, все вместе, 10 секунд. Олечка, спасибо, ребята, бляха, не умножилась, Оля, Оля, спасибо. Олечка, спасибо огромное, бляха, блин, проиграли. Так, куда там, блядь? Так, куда там? Гайс, спасибо. А мы только что выиграли, да? Я же хотел уходить. А что ты меня держишь? Я тебе ничего не говорил. Ты можешь сбросить, Вася. У тебя ноль винов. Ноль винов вино у меня, ты можешь сбросить. Это у тебя ноль. Ну так ты можешь сбросить и буду. Ну, свои нули не приписывай ко мне. А -а -а. Это твое. не твоего. Ображая, блядь. Соображаю, сейчас, блядь. Я соображаю все. Ребята, нажмите три лайка. Ну окей, ребята, вы представляете, что с бабой такой спал? Напишите. Вот представьте. А почему с бабой? С девушкой? Не, да. Ну, с девушкой, с женщиной. Не уявляю. Салкой пишут, блядь. Вот, кстати, с Салкой, наверное, с дедом, блядь. С дедом вот, не знаю, с Залкой, наверное, да. Мне кажется, вот они такие. Ой, я, да. Вот с Вот с Салкой могло быть, да, такое что-то. Мне кажется, что да. Танюш, привет, Нюр. <салка> Кто-то себя с ним представляет? <салка> не знаю. Не, с Яськой не, мне кажется, Яська на него, на него на мне кажется, да, и Яська на него не залезет. С мужиком даже тоже не представляю чисто. Я вот за бабло представляю. Вот если ему платят бабло. Ну, и... -то? Да, вот мне так кажется. Ну, за бабло, кстати, да. Давай. Сколько дашь Я тебе дам, чтобы такое не было. Если бы у меня был выбор чтобы это произошло или нет, и вопрос денег я бы заплатил бы, чтобы это не произошло. Сколько бы ты заплатил? Ребята, 7 рост. Тысячу долларов, дав, чтобы ты отчипился. Ты отчипился. Да. Там можно запутаться с ними. В пассивной роли Сергеевич писать? ТВ да мужики представляет только в пассив... Танюша, спасибо огромное. Только в пассивной роли представляешь? Кто? А если Яська и Васька? Нет. Нет, если только Яська его от или... А ну лайк. Только если Яська его. Спасибо, Танюша. Вот мне нравится лента с хвостом. Спасибо, Танюша, огромное. Ставьте перчатку. А, перчатку горить, блядь. Згоріла вже Вася. Яськи прибор. У яськи прибор побільше, навірно. А що ти рожош? Це ужас. Я кину рукавичку на 30-й окей. У когось перчатка. Ой, блядь, господи, помилуй, с утра такая, блядь. А что он ржет? мне кажется, Алка, вот Алка, единственная из всех, кого я вот вижу, знал, да, вот вы правильно написали, что Алка, вот ее еще могу представить с ним. Вот, чтобы вот это она такая, э -э, вот такой язык у нее на бок, глаза бешеные, вот такие у нее бешеные глаза, одержимое, одержимое лицо. И она вот это, в этой одержимости на него лезет. Вот это может быть. Вот это я представить могу. Фу. Значит, я тебе скажу, что у тебя чуть-чуть больная фантазия. Ну, может быть, вас, я не знаю. Как, какая кажется, очень этой, больная вот. фантазия. Вот салка я его представляю, единственная, да. Что-то в... она на него лиза, там в своих распашонках, вот им с пузом, вот лиза на него пузами придавила. <с> Ребятки, 10 секунд, нажмите лайки, ребята. У него сексуальные сексуальной фантазии там пизда. Анюша, спасибо, уа, спасибо большое. Нет, у меня нема фантазии, просто я, если позадуматься, я не представляю. И так хуй его знает. А это представить ты можешь. Ну, с Алкой, да. Ну, написали, вот я так задумался. Я не думал, кстати, об этом. Но вот подумал. Ну, ты вообще не думал. Может, тебе надо мозг включить? Может, ты не думаешь? Интересно, что там пишет. А с ними его кто представляет? Он с кем? Я не знаю, не смотрел чат. Там, там, там наверное, лакшери, блядь, пишут на меня, блядь. Я как-то вроде смотрел, но я что-то не помню. И в хвосты в грибу у меня лакшери, блядь. А его с кем представить? А он, Господи, гляньте на него. Там, наверное, 100%. А там, ви лакшери у меня и в хвосты в, в гриву, блядь, там не ебашит. Танюша, спасибо. Він не бачить чат даже сидит, птваньть. Я бачу, но я не, не запам'ятаю. Ну прочитай, що пишуть. <звук>